оставляем его высыхать. Он посветлеет, значительно посветлеет. Вот, верхний слой станет таким же, как и здесь. Вот, а сам камин, вот то, что на втором слое, будет темнее, слой будет темнее, и, соответственно, вот уже видите, здесь уже начинает материал просыхать. Этот материал станет светлее, тот на заднем фоне будет темнее, и за счет этого будет видно плитку. Вот, весь орнамент будет виден. Мне очень понравилась такая техника. Очень понравился сам вообще орнамент, работа с пэтчворком. Очень интересные получились, получается, плиточки. То есть здесь есть и вот такие вот жирненькие, да, как вот эти вот. Также здесь есть тоненькие такие орнаменты, скажем, такие изящненькие, тоненькие. И, соответственно, они тоже придают легкость, они не утяжеляют весь орнамент. То есть, да, если мы сейчас проследим, смотрите, это, скажем так, тяжеленькая, насыщенная, тяжелая, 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 тяжелая. И тут же их разбавляют плиточки полегче, с тоненькими орнаментами. Вот, так что я считаю, что очень гармоничный трафарет. Довольно-таки интересно. Вот так вот мы смогли выделить зону камина. Я считаю, очень хорошо выглядит.